Вода в бутылке, вода в бутле, пока она запечатана, она может быть стерильная, она может быть чисто свободна от бактерий. Мы можем доверять производителю, что он действительно дал качественный продукт потребителю. Но как только потребитель открывает крышку, как только потребитель делает первое нажатие в кулере, у него выходит стерильная вода, и на освободившееся место заходит воздух. Воздух не стерилен, обычный городской воздух содержит примерно миллион бактерий в каждом кубическом сантиметре. И когда человек из бутылки до сели чистой выливает стакан воды, у него заходит на освободившееся место примерно 200 миллионов бактерий. Потому что 200 миллилитров воды взял, 200 миллилитров воздуха зашло в эту среду. И здесь уже в этих условиях бактерии могут, попав в водные условия, они э, активируются, если они были неактивны в виде спор, то есть они были безопасны. Попав в водные условия, они активируются и могут конфликтуя друг с другом, убивая друг друга, добывать себе питательную среду. И каждый последующий забор воды из бутылки, из кулера, из какой-то другой системы приводит к тому, что все большее количество бактерий заходит в эту систему, и потенциально это может размножаться. И если эту воду после таких, э, такой ситуации дополнительно не доочищать, то человек попадает в э, ситуацию непредсказуемого контакта с любыми бактериями, вирусами, грибами, которые он знала иммунная система. Это хорошо, если она не знала. Может развиться пищевое отравление, может развиться снижение иммунитета, могут появляться аллергические реакции на перспективу онкологии, могут появляться аутоиммунные процессы. Они связаны вот с э, некачественным контактом иммунной системы, неспособностью иммунной системы обезвреживать своевременно бактерии, вирусы, грибы, которые могут ну, попадать в организм разными путями. Но главное, чтобы при попадании в организм иммунная система имела возможность всех их постепенно уничтожить. Ну и критический вариант в этом вопросе ⁇ это темп попадания бактерий. То есть человек испытывает чувство жажды летом, и он может, употребляя большее количество такую воду, он может э, свое здоровье нарушать именно за счет обилия бактерий, грибов в окружающей его среде.